лифт Otis во время проведения ТО обнаружил следующее. В общем, во время движения на противовесе звенит тарахтит подвеска. В общем, сейчас поедем по шахте. Если получится показать, я покажу. Скорее всего, какой-то из канатов на противовесе ослабленный. Вот. Что вызывает такой грохот. Ну, сейчас, короче, поедем посмотрим. Так. Так, смотрим. Так. Вот этот канат натянут. Этот натянут. Так. Вроде все три каната натянуты нормально. А вот он гремит как зараза. Сейчас будем разбираться.